Россию возродили на века. Путин и Медведев, единая Россия, с Россией Божья сила, святая Богородица и Света Христа. Да все к Господу стремимся, героям армии России, ура, ура, ура! Два генеральских срока Путина навеки. Великая победа и слава, и ура! 2012-2024 года все мы сияем дружно, мы вас уверим, слава и ура! Два президентских срока Путина и на пост председателя правительства и партии «Единая Россия» Медведева. Величие и слава Родины любимой, с Россией Божья сила, Богородица и Христа звезда. Да, доброе вам лето и благословение Господа Христа. Слава и ура, ура, ура! Великая Россия, Путина Медведева, единая Россия. Россия возродилась на века. Путин и Медведев, лидеры планеты, Россию возродили на века. Путин и Медведев, единая Россия, России Божья сила, святая Богородица и звезда Христа. Наш президент прославил силу, право и честь. Твою и глаза, а про тебя мне шептали кусты, о белоснежных полях под Москвой. Я хочу, чтобы слышала ты, как тоскует мой голос живой. Я хочу, чтобы слышала ты, как тоскует мой голос живой. Ты сейчас далеко, далеко, между нами снега и снега, и тебя мне дойти нелегко. И ждет нас здесь счастье, судьба. До тебя мне дойти нелегко. Ждет нас счастье, любовь и судьба. Отлично. Давай еще вот эту. Расцветали яблони и груши. Давай. 3-4. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Ой, выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Ой, выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходи, по песне заводила, про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Ой, ты песня, песенка девичья,
ты лети на яркий свет, ты бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. Ты бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. Молодцы. Молодец. Не слышны в саду даже шорохи. Все здесь замерло до утра. Если б знали вы, как мне дороги подмосковные вечера. Если знали вы, как мне дороги подмосковные вечера. А рассвет уже все заметнее, но, пожалуйста, будь добра, не забудь и ты эти летние подмосковные вечера. Подмосковные вечера. Соловей мой, соловей голосистый, соловей А вот про это вот еще хорошая песня. Город матушка пела у нас. С родины ее. Да. Ведь с нашей родины, то есть с Петербурга. Город нам тихой небой, город нашей славы трудовой. Слушай, Ленинград, я тебе спою задушевную песню свою. А вот эту тоже Бернес пел, помнишь? Какую? Это. За родимый край песней боевой шли товестники рядом с тобой. Здесь проходила моя юность комсомольская моя. За родимый край песней боевой шли ровесники рядом со мной. За родимый край песни боевой шли ровесники рядом со мной. Слушай, Ленинград, я тебе спою задушевную песню свою. А вот, Оль, знаешь вот эту песню еще? Как? Вот это. Тай-тай-да-дай, тарай-да-дай-да, огня погашены огни. А мартеновские песни? Горят мартеновские печи, и день и ночь горят огни.
горят мартеновские печи. И день и ночь горят огни на этой улице за вечер подростка. Гонял на крыше голубей, и здесь, на этом перекрестке, с любовью встретился своей. И здесь, на этом перекрестке, с любовью встретился своей. Синенький скромный платочек падал опущенных с плеч. Ты говорила, что не забудешь нежных и ласковых встреч. И есть порой на фронтовой. Нет прежних ночей, где ж ты, платочек, синий платок дорогой. Письма твои получаю, слышу твой голос родной. И между строчек синий платочек часто встает передо мной. Порой ночной мы возвращались с тобой. Нет прежних ручек, где ж ты, платочек, синий желанный родной. Молодец, Оль. Какие видно, молодцы, что школа классическая у тебя. Угу. Так, давайте еще, знаете, какую? Вот, самая любимая моя. Строчит пулеметчик за синий платочек, что был на плечах дорогих. Строчит пулеметчик за синий платочек, что был на плечах дорогих. Ну еще какую-нибудь спеть давайте. Давай, Володь. На тебя вся Европа смотрит. Давай, вот на тебя. Я помню чудное мгновение, передо мной явилась ты, как мимолетное видение. Как гений чистой красоты, как гений чистой красоты, в тиши во мраке заточения тянулись долго дни мои. Без божества, без вдохновения, без слез, без ласки, без любви. Без слез, без ласки, без любви. И вот настало пробуждение, и вот опять явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты, как гений чистой красоты. Сердце бьется в упоенье, и для любви возникли вновь и божество, и вдохновение, и слезы, и слезы, и любовь, и мысли, слезы, и любовь. Тебе на.
Россия священная наша держава, Россия великая наша страна, могущая воля, великая слава, твое достояние на все времена. Славься, Отечество наше свободное, братских народов союз вековой, веками данная мудрость народная. Славься, страна, мы гордимся тобой, от южных морей до полярного края раскинулись наши леса и поля. Одна ты на свете, одна ты такая, хранимая Богом, родная земля. Славься, Отечество наше свободное, братских народов союз вековой, веками данная мудрость народная. Славься, страна, мы гордимся тобой. О, как. Ой, ну, Петрушка, ну, у тебя прям голос, правда? Ну, ладно, хорошо. Отлично. У нас отца матушки, у нас хороший, у тебя как угодно. Хорошо, ты хорошо наведи там, хорошо, да, наведи. Да, да, да. Я похожа на русскую красавицу здесь. Вот, вообще супер. А одна фотография от свадьбы осталась. Ну не тряси, знаю. Давай я сфотографирую. Ты... В этом смысле. А, ты на запись снимал, да? Запись, да. Ну, ну ты уже... Рождения тебя! Давай тебя целую. Днём рождения тебя! Днём рождения тебя! Днём рождения, дорогая! Днём рождения тебя! Ура, победа! Да. Прекрасно. Вот так, Оксан, видишь, вот так вот мы и живем. Вот. Понятно. Весело. Молодцы, творческих творческих трудах. Творческих трудах. Вы предложили два президентских срока Путину Владимиру Владимировичу. 2012-18, 2018-2024 год. Госпровинц партии «Единая Россия» Медведева Дмитрия Анатольевича. Победа. Все уже поддержали на 1000 форм и регионов. Два президентских срока Путину Владимиру Владимировичу. 2012-18, 2018-2024 год. Госпровинц партии «Единая Россия» Медведева Дмитрия Анатольевича. Победа. Все уже поддержали на 1000 форм и регионов. Я не знаю. Давай вот там очки посмотри. Оксана, на пианино не лежат очки? Вот смотрю, как. Давай. Давай. Так, все. Мы сейчас поймем День Победы. Очень давай хорошо. День Победы, я да. Писала. О, хорошо. Пам-пам-пам-пам-пам-парам-парам. День Победы. Как он был от нас далек, как в костре потушен таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли. Этот день мы приближали, как могли. Это день победы. Порохом пропах. Это праздник. Сединою на висках. Это радость.
со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Это день победы. Порохом пропах, это праздник, сединою на висках, это радость, со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Дни и ночи у мартеновских мечей не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали как могли. Этот день победы порохом пропах, это праздник, сединою на висках, это радость, со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Здравствуй, мама! Возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли, этот день мы приближали как могли. Этот день победы порохом пропах, это праздник, сединою на висках, это радость, со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Вот, хорошо. Я. Кстати, там сразу будет тоже хорошая следующая песня. Давай. Слышны в саду. Ну давай, ты бери, конечно, я тебя подстрою. Надо подолю подстраиваться. Саша. Ой, давай, задавай тон. Давай. Да. Как тебе? Давай, мы под тебя подстроим. Не слышны в саду даже шорохи. Все здесь замерло до утра. Если б знали вы, как мне дороги подмосковные вечера. Если б знали вы, как мне дороги подмосковные вечера. Речка движется и не движется, вся из лунного серебра. Песня слышится и не слышится, эти тихие вечера. Песня слышится и не слышится в эти тихие вечера. Что ж ты, милая, смотришь искоса, низко голову наклоня, трудно высказать и не высказать все, что на сердце у меня. Трудно высказать и не высказать все, что на сердце у меня. А рассвет свет уже все заметнее, так, пожалуйста, будь добра, не забудьте вы
пятилетние подмосковные вечера. Не забудь ты эти летние подмосковные вечера. Вчера с двумя детскими сроками Путину Владимиру Владимировичу 2012-2018 год. Путину Владимиру Владимировичу 2012-2018 год. Два предъявки срока 2012-2018 год. Напомню, Дмитрий Правящей партии России. Третьего Дмитрия Анатольевича, наш президент, вас просил правую Колокольцева, министр. Победа. Thank you.